Большое спасибо болельщикам. Именно их поддержка сегодня помогла нам выиграть. Пусть на каждый матч в таком количестве, в со всеми баннерами и поддерживают нас так, как сегодня. Вы сами все видели, это бандолизм. Я считаю, что матч, вернее, даже только первый тайм, висел все самое худшее, что есть в российском футболе. Это так быть не должно, я вас до глубины души. Просто нет слов. Первый раз с таким сталкерством в таком объеме. Это шок, господа.